Всем привет! Приветствую у себя на своей киностудии. Очередной выпуск у нас теперь будет касаемо вилки. Чтобы вилка у нас не пробивала, нужно что-то с ней сделать. Чем мы сегодня займемся? Открутим руль, 4 винта на 10. Открутим вот эти вот два болта, которые держат перья, и непосредственно вот эту гайку. И хочется мне еще заглянуть вот сюда вот в подшипничек и соответственно вот сюда сверху тоже. Что-то у меня такое большое желание. Ну что, приступаем. 2 секунды, руль снятый. В чем прикол вот этой вилки? Она у нас как бы вот сейчас заподлицо вот с вот этой вот штукой. И когда мы затягиваем болт, он у нас упирается уже в само перо, и зазор остается между вот этой штукой и самим пером. И стук такой очень серьезный идет. Очень серьезный стук. Теперь мы это все снимаем вот так вот. Ну, то есть вот здесь вот хочется проложить еще одну шайбочку. У ребят из магазина Метизов я взял пакетик там от 6 до 12 шайбочки. Сейчас я эти шайбочки поставлю вот сюда. И у нас еще остается расстояние. Болт не будет упираться уже в само перо. Будет именно затяжка и не будет вот этого вот попрыгунства. Все, сейчас раскручиваем вилку и смазываем подшипники, ну, при необходимости. Ну что, ребят, раскрутил я это дело. Мои опасения подтвердились. Подшипник сухой. Это даже, можно сказать, не литол, это просто обойма такого цвета. Здесь все сухо. Вот подшипничек тоже, он сухой. Это все сейчас мы дело смажем и закрутим хорошенько. Обильненько наложил смазочки сюда, и туда вовнутрь тоже. Но это все равно будет лучше, чем было. В общем, все закрутил на место, все собрал. Такое коротенькое видео сегодня у нас получилось. Вот эти вот 4 винта я посадил на фиксаторы резьбы. Здесь подтянул, здесь все затянул, шайбочки подложил. Ну, в процессе посмотрим, как что получится. Насчет стуков вилку, может быть, масло поменяем. Больше я в передок лезть не хочу. А в следующем видео мы займемся, наверное, чисткой карбюратора. Всем, кому понравилось видео, ставим пальчики вверх, подписываемся на канал и смотрим меня дальше. Всем пока!